Віталік, зараз ми покажемо тобі твої фотографії, і ти одразу це Ось, Дивись, це ти на плечах у старшекласника. На школьної лінійці. Я був би на плечах у старшекласниці. Да. Віталік, ну а мене, мене ти пам'ятаєш? Я ж твій папа. Вот же, совсем недавно, вот, мы вместе с тобой трусим ковер. Да ну, чтобы я во дворе трусил ковер, пфф, это какой-то фотошоп. <звык> Музык, извини, я тебя вообще не помню. Виталик, я сейчас как возьму куда ты сразу все вспомнишь. О! <звык> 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 Это пришел доктор. Сейчас он сделает тебе укол и память к тебе вернется. Проходите, проходите. Вот. Ну и где больной? Кому делать укол? вылезайте. Не бойтесь. Это не больно. Снимайте штаны. Приготовьте попу. Так я не понял, это что начинается. Ох, медицина. даже уколы сейчас через постель. Укол внутримышечный. Мне нужно только верхняя часть вашей ягодицы. Так вы выйдите все, я стесняюсь. <решу> Чего вы кричите? Я только ваткой помазал Просто у вас руки холодные <решу> Не волнуйтесь Это просто укол с витамином Вы там аккуратно Потому что на цю подкатину красоту Девочки в первую очередь обращать внимание Я предупреждаю Если будет больно, то я могу лупануть Это все Можете вставать Сузы всю. Не больно. Я даже не почувствовал. Так давай ты, може, мені і во вторую половинку за сандалем. Шутник. Сколько не жалко? Саш, можешь занять 20 гривен? Спасибо. Ну что, шо, что-то вспомним. Вспомнит. Правда, не сразу. Я бы посоветовал жить ему подальше от городской суеты. Свежий воздух, спокойная обстановка. Тогда память быстрее вернется. Ну тогда Виталик будет жить у меня за гором. Почему это у тебя? Виталику нужна спокойная обстановка. Поэтому у меня в квартире для него будет идеальное место. Доктор сказал, что Виталику нужен свежий воздух. Он остается дома. Ну я ему окно открою. Так, ладно, Виталик, ты пока разберетесь, я пойду в парк. Само утро туда, тянет отсюда. <реш> Мышечная память. А не хайде. Может, ему, как там в парку начнут отказывать, он все и вспомнит. <реш> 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 Виталька. Виталька. А ты чего не здоровкаешься? Так а вы кто такие? <реш> я кто такие? Я Богданина, это Евгенина. мы твои соседки. <реш> <реш> Сюда вас не помню. <реш> Пока. <реш> Все. <реш> Виталька, Шу. Память что? Память потирал? Певно, что память. Хотя лучше бы невинность. <реш> <реш> <свист> <свист> Мусина с большим сердцем Но плохой памятью не интересует Я тебя завтра не вспомню Но ты меня не забудешь Привет, Виталик <свист> Так я не понял, мы все уже знакомы? Че ты меня Виталиком называешь? Ну, потому что ты сам так раньше представлялся. Правда, в прошлый раз ты подкатывал с фразой «А можно с тобой не только познакомиться?» Ну, так а у нас с тобой что-то было, да? Нет. Мы пришли к тебе домой, но нам помешала твоя мама. Так. Сейчас идем зиму по-морозиному, и ты мне расскажешь все, что про не знаешь. Идем. Главное, помню, что люблю морозина, а с каким вкусом не помню. О, это вроде нормально, да? Так а я вам рассказывал, ну, какие я там в постели. Три часа. Ж это что-то по поскромнее. Обычно за два часа высыпаюсь. Слушай, Виталик, а как получилось, что ты память потерял? не знаю. Я помню, что у меня из была машина, привезли на квартиру, там три девушки. Я себе подумал, в притон какой-то. Думаю, это женщина какая-то, сказала, что она моя мама. В общем, у меня такое подозрение, что меня не хотят пустить на уровне. Тем более, что их и участковый. Слушай, ты так спокойно об этом говоришь. Ты очень смелый. Ну, понятное дело. О, понятное дело, ты так всегда и говорил. Ну, так, понятное дело, всё понятное дело. В общем, и Алёна. Я Катя. А, ну, Катя. Катя. Предлагаю продолжить нашу встречу в прекрасном романтическом месте. <риск> Ты с морозом не будешь, да? Давай. Вот это уже непогано, кстати. а <рискло> некстетич. <рискло> <рискло> Ой, Богдановна, ти що, переїжджаєш чи що? А, Євгеніна, переїжджаю, переїжджаю. Ага. Слухай, а якщо побачиш хазяїна 25-ї квартири, ти це свисне, да? Ну, щоб переїзд не сорвався. Ага. Де? <свистити> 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 Шутка проверка звука. <свистити> <свистити> Приходьте. мой гарас. Это и есть романтическое место? Конечно, а романтика. Кровать. Сейчас ну. свет выключим. Кусочки. Устроим 50 оттенков, Виталька. Слушай, а у тебя ключей нет? Мы чего через узкую дыру залезли? Ну, это же И проверить гибкость. Виталь, а что ты тут делаешь? Я не поняв. Дєда, що це ви зайшли в мій гараж? Чому? Ця пам'ять відшибла. Я Петрович, це мій гараж. Так, а ну йдіть кудись йшли, що вам от мене треба? Взагалі, хто перший зайшов, того і гараж. Все, не мешайте, мы сейчас тут будем устраивать романтику, так что давайте, третий лист с ней. Я сейчас тебе устрою романтику. <свес> Стой! Вспомнив. Виталий, <свес> да ну как ты не помнишь? Ты же ко мне всегда в гараж приходил. Я же твой друг. Єслі б ти був моїй друг, то ти б так по-гомськи не ворвався б в голос і не іспортив би мені романтичний п'ятер. Йде, Манзела. Я Катя. Йдем, Катя. Віталін буде жити у мене за городом. Йому нужна природа. Якщо йому нужна природа, что я буду гулять с ним в парке. Он 30 лет уже в парке гуляет. А сама он может каждые выходные летать за границу. Хм. Ну, успокойтесь! Девочки, не ссорьтесь! Ну, все. Раздевайся. Просто тут же очень жарко, окна законопачені. Ну, а чого нам потіти раньше времени, да? Ти не бойся, я б таку масаж зробив. Помоги застежкою. Віталік, от що ти робиш? Ну, все вистали! Поможіть розстібнуть! Oh. <laughs> <laughs> Лянь, Бенджамин Франклин пишет, что один переезд равен трем пожарам. <laughs> <Да>? Трем пожарам? Серьезно? Это как раз моя ситуация. <laughs> ну, <да. laughs> правда, правда без переезда. <laughs> Утюг забыла выключить четвертый. Виталик, у тебя три жены, а ты в дом привел какую -то... девушку. Зинсина, будете так на своего сына кричать. Виталик, ты как с матерью разговариваешь? Музык, что ты хочешь? Успокойтесь, Виталику нельзя нервничать. Виталик, где ты взял эту девушку? Ну, да, познакомимся в парке. Вот. Надеюсь, теперь вы все понимаете, что Виталик должен жить со мной в загородном доме, подальше от парков. К тому же там есть Коля. Виталик его вспомнит, и память к нему вернется. Тем более... Так, короче, темненькая, я к тебе. Тамара. Тамара, в тебе дом большой? Поехали. Потому что я больше не хочу оставаться в этом дурдоме. Нет. Ну как же? Панду на переезде поездом сбила. Извините, обознался. О, Барсик, привет. Что значит, Коля? Кто тебе такое имя прикольное придумала. а? Да ну что значит я? Ты даешь. Да ну ладно, Су, а я твой лучший друг, тесу, Су, то да я такого не помню. Ну ладно, Не волнуйся, Виталик. Со мной ты все вспомнишь. Тамара? Вообще-то мы с Наташей тоже законные жены Виталика. Поэтому мы подумали и решили, что тебя одну с Виталиком оставлять нельзя. Мы будем жить вместе. О, буду жить в загородном доме с тремя девушками. Это и удачно память потерял. <свят> Только есть один вопрос. <свят> с кем у Виталика будет первая брачная ночь? <свят> а это пусть Виталик решает сам. <свят> <свят> Виталик. Вылезай. Не бойся. Это не больно. Я считаю, что если у вас три жены, то надо жить в большом доме, где-то далеко за городом. Чтобы никто не бачил, как вам хорошо.